Сегодня у нас 1 мая. Традиционный выезд в секретные места на рыбалку на сазана. Едем мы дружным коллективом. Я, дедушка и наша собака. Дорога не близкая, но и не дальняя. Все сниму, покажу, расскажу. Сейчас переезжаем реку Протока. Про Протоку съемку попозже сделаю, когда сом уже конкретно начнет браться, ловиться. Когда акация зацветет, тогда поеду на сома, поснимаю что-нибудь, что Бог даст. Добрый день, уважаемые подписчики моего канала. Вот мы на рыбалке. Раскидали снасти, закинули удочки, поставили несколько спиннингов на дробака, на бойлы. Будем пытаться что-то поймать. Погода жаркая, палит солнце. Ну, посмотрим, что получится. Смотрите далее. Ну, как-то так. Расцветает. Гуся очень много летает местного. Вот освещение идет. Ближе, встань, пожалуйста. Господи, ну пожалуйста. Отпенёс. Фу.
Вот таких мы самят поймали. Вот столько мы надергали карасей. Крупного больше ничего не было. Всем удачи, всем пока.